Офигеть. Нет. Что поломанное сейчас? Я могу что, в холодильник? Лет 20 и больше. Не помещается? Ну это не дело, ты понимаешь? Да ну тебя. Что делать? Исправить? Не знаю. Я просто уже исправил. Что? О, это я понимаю. Нормальный. Главное, чтобы поместился. Бабанчик, заливай. Господи помилуй. С ума сойти можно. Димка, ты что выше не мог взять его? Бань, ну чтобы это помещалось все. Ой, Понятно, он дверь что сзади. Вот! Это нормальная морозилка.